Свій приїзд до Краліна Бугазу тимчасово виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації Олександр Вікторович Якимович обумовив необхідністю детального вивчення проблем та визначення шляхів їх вирішення. Саме такі зустрічі мають сприяти взаємозв'язкам громади з виконавською владою району. Зазначив Олександр Вікторович Якимович. Бугазський сільський голова Анатолій Андрійович Печенін прозвітував перед громадою села про виконання роботи. З вашим активнішим участям, значить, ми забрали. 25 тысяч гривней значит, и отдали в зону АТО. Я вам скажу, что наше село с аналогичными селами Авидеопольского района, я не беру большие поселковые советы, значит, мы собрали с вами самое наибольшее количество налички значит, и все это передали в фонд района для финансирования значит, нашей ситуации в АТО. Значит, кроме того, э с помощью наших предпринимателей, передали на погранзаставу тысячу мешков значит, для песка, сетку рабица, значит, помогли смонтировать и оснастили, это к 9 мая мы тут с шершенецким занимались, и оснастили значит, блокпост значит, на границе с Затокой. Значит, наши аграрии, значит, с авангарда, значит, бывший тепличный совхоз, значит, ну, они э, дали, значит, как бы тоже от нас, значит, э, свою допомогу зону АТО порядка э, сельхозпродуктов где-то на 10 тысяч гривней, значит. У нас э, школа-интернат, значит, в этом году праздновала юбилей. Школа-интернат было 50 год, значит. Ну, от села Каролина Бугаза, значит, для учителей, для пенсионеров, который проживает на территории школы-интернат, значит, нами построена дорога. Ну, если кто там бывал, вы знаете, что там никогда ни проезда, ни подъезда не было. Там колея, зима, весна, осень. Сейчас укатали, все сделали, только вот рассчитаться с подрядчиком пока не можем. В то же время, значит, сельский совет со своей стороны помог школе-интернату, значит, с продуктами. Мы организовали и Наши аграрии значит, завезли полтонны яблок, значит, с предпринимателями района значит, общались, значит, помогли продуктами сахар, мука, крупы ну, и другие продукты. Значит, это нас подстегнуло еще то обстоятельство, что на голову руководителя школы-интернат Алисы Владимировны Значит, свалилась очень большая и ответственная нагрузка. Значит, завезли детей сирот с Луганской области, значит, где проходят боевые действия. Дети сироты, 56 человек. Значит, часть из них где-то 12 человек старшеклассники учатся у Аллы Павловны в школе. Ну общими стараниями, значит, и стараниями коллектива и средней школы и школы интернат детям созданы, я скажу. Вот, на мой взгляд, я помню, послевоенные годы, значит, конец сороковых, начало пятидесятых, я помню, в каких условиях мы учились, и что вообще мы жрали, извините за это слово, значит, так, вот, то сейчас это идеальные условия. В школе-интернат, значит, прекрасно, значит, помещение, значит, спальные комнаты оснащены и мягкой мебелью, и постельными принадлежностями и игрушками тепло уютно красиво Значит, ассортимент питания в столовой тоже прекрасный и должен сказать благодаря нашему директору Аллы Паломной ее стараниям и стараниям коллектива учителей говорит, и в средней школе у нас столовая работает нормально Нормально, значит, дети питаются, питание значит, калорийное, питание разнообразное, значит, никаких проблем нету. Александр Викторович завел в наш супермаркет показать базышенный этот продуктовый магазин. Значит. Ну, це знайте, що прижов пічні. <реш> понравилось, понравилась гарфорда на, говорит, вас? Вас да, вас да. на фоні да. В ході спілкування жителі села поставили запитання і поінформували про проблеми, які вкрай турбують мешканців села. Це і незадовільна робота дільничного інспектора, яка призвела до почастішення випадків крадіжок майна підіймались питання необґрунтованого зняття надбавок до оплати вчителям. Сільський голова вніс пропозицію про передачу пожежного депо на баланс сільської ради, що дасть можливість відремонтувати аварійні приміщення та розмістити в них дитячу музичну школу та облаштувати оглядовий майданчик з видом на морське узбережжя. По закінченні зустрічі тимчасово виконуючи обов'язки голови районної державної адміністрації Олександр Вікторович Якимович подякував на бугасцем за зустріч і пообіцяв, що всі проблемні питання взяв на особистий контроль і про їх виконання обов'язково доповість громаді.